Продовжуємо ранок на сьомому анонсували трохи раніше, і в нас тут в гостях є дуже дуже цікаві люди: а саме, президент Одеської обласної федерації Кіокушин Карате Кирило Леонов, срібна призерка Кубку Європи Ніка Бондаренко, бронзова призерка Кубки Європи Дарина Пухтицька і чемпіонка Кубку Європи Катерина Черепко. Вітаю вас усіх у нашій студії. Доброго ранку. Добре з перемогою вас, дівчата, з перемогою вашого тренера. І на початку, як прокидатися так рано? чи звично це взагалі для вас? Відповідати, Катерина. <рес> ну, я привикла вставати так рано. Це нормально, так звично. Yeah. Щось ви такі перелякані. Давайте ось так от трохи <рес> розслабимося. Отже, ви всі переможці дійсно зробили дуже багато для того, щоб опинитися зараз не тільки в цій студії, а й звичайно отримати а, кубки, отримати ці а, сертифікати, які зараз а, на ваших руках. І давайте все ж таки поговоримо, що це були за змагання, де ви перемогли. Кто <реклама> Я расскажу, да. Значит, это был 17-й кубок Европы, который проходил в городе Кишинев. К нему мы готовились полгода после Болгарии, чемпионата Европы. Там были небольшие ошибки, которые мы максимально исправили. Были летние сборы, <реклама> на которых мы Проводили по три тренировки в день. Потом у нас были ряд турниров отборочных. И мы вели еще такой специальный тренировочный процесс. Раз в неделю спаринг-марафон. То есть все сборники даже были приходить по воскресеньям. И максимально час тренировки и целый час проходили поединки. Вот. И благодаря вот этой тренировке, я, я так смотрю просто по результатам, вот, и девчонкам, и ребятам получилось достичь таких результатов. Но вы а, задоволены? Да, абсолютно, абсолютно задоволен. Почему? Потому что э, вот я уже... Ну, лет 20 занимаюсь кюкушин карате. За это время я не помню, чтобы такой результат был Одесской сборной, чтобы 9 призовых мест привезли. Это раз. А второе, что ну, результат по чемпионату Европы Украина заняла второе место. И по результатам всех областей, по-моему, было 7 областей от Украины были заявлены, Одесская область заняла по результатам, если считать по олимпийским, Первое место это вообще... Mm -hmm. Я такого вообще не был никогда. Ну, ну это для того, чтобы наши все таки розру... и про какие масштабы где мова, mm -hmm. как бы от Украины принимали участие. Значит, Итак? было 8... более около 800 участников 27 стран. Это очень большое количество. Mm -hmm. Турнир разделили на два дня. Первый день были дети и ветераны выступали. Второй день выступали уже абсолютно чемпионат Европы, взрослые выступали. Вот. Очень долго мы, по-моему, начали в 9 утра и закончили в 9, ну, мы в полдесятого оттуда выехали вечера. То есть очень насыщенно, очень долго, много эмоций, много криков, сорванные голоса, и родители, и деньги. ну, просто, я же говорю, мы когда, уже, я уже когда приехал, там такой, да, 9 призовых мест. Вау. Такой раз, вау, вообще, и, ну, очень был доволен. Тому що спочатку емоції захоплює, а потім, коли приїжджаєш, починаєш все розбирати, і вже розумієш, що дійсно була хороша робота, і молодці дівчинки проявили і силу характеру, і целеустремленість, і показали хороший результат. Ви хоча б тісточка купили дівчатам? Дієта, дієта, в наступний турнір у нас Кубок України, треба триматися. Вони ж всі струнки, подивіться на них, їх треба підкормлювати тісточками, обов'язково. До речі, як готувалися до цих змагань? чи Треба дійсно якусь дієту, дотримуватися якоїсь дієти. скільки годин займалися. Якраз раз Даша розкаже, вона у нас виступала на чемпіонаті Європи весною, і Їй треба було, щоб зайти в категорії, надо було збросити 10 кілограмів. Вот вона сидела на и, вот, і, і зараз теж в этой же категорії продержалася. Ей треба було менше сбросити, ну, сбросила. Надо спеціаліст, как сбросить. Чтобы <говорит> вы написали свій, э, свою книгу, обовязково мастер-классы проводили. Это уже сейчас такая справа, гарна ну, <говорит> Более россии приносит. Если честно, я не советую так худеть, потому что это вредит организму и проще это делать размеренно и не так резко и последствий плохих потом не будет. Ну, это был выморщий, для вас, так? Я, а, если честно, не ожидала, что так много придется скинуть. Потому что я, насколько помню, у меня был один вес, а потом я, ну, встаю на весы и понимаю, что другой вес. И остается не очень много времени до самих соревнований, приходится все максимально сократить. І просто уже каріється питатися святим вухом. <рес> Сонячна дієта. Давайте, щоб ми зараз не пропагували якісь такі дієти. Ви я розумію, з лікарами з лікарями якось контактували, вони вам поради якісь давали. Так, то, тобто, це було не, не саме лікування Нагля, і не ні. саме. А, був, просто, було, просто було ограничення по углеводам, жирам, а ще очень було мало калорій. А в принципе, все, что было съедено, все было в пределах нормы и ну, не навредило бы сильно. А кроме диеты, какие еще подготовки проводилась до знаний? Да, были тренировки. Я каждое утро бегала по 7-8 километров и, соответственно, ходила на тренировки. И я считаю, что прежде всего это надо желать... Ну, Побідіть, цього, і всьому вийшло. Небезпечна ви людина. Так багато бігати стрільом <свистити> небезпечно так абсолютно правильно. Не хотіла я щоб ви були моїм тренером. Це напевно, але це добре. Це гарно, що у вас дійсно є така мета, до якої ви ось так йдете, не дивлячись ні на що. Ви молодець. Мінка, чому саме ви та й взагалі, можливо, за всіх дівчаток відповіси вирішили зайнятися ось таким видом спорту? почему Почему, например, не балетом? Ну, на самом деле, решение зависело не от меня. Я на карате пошла в пять с половиной лет. До этого я занималась другими видами спорта. И мне дали родители просто из-за того, что там были знакомые. После я перешла уже в наш клуб через несколько лет. Ну и как-то карате – это стиль жизни, втянулась. Вот так. Не заважаю вам такі навички, хлопці вас не, не mm, Ну, Як мінімум не трогають. <рес> ну це теж дуже добре насправді. А, розкажіть, будь ласка, Даренко, що для вас. Вибачте, Катерина, що для вас було ну, найбільш складним у цих змаганнях? Mm, это... mm, не знаю. Це було легко та просто, так? <рес> <рес> Я за, за Катю скажу, вона після першого бою. Наверное, тоже нервы и еще что-то, как папа говорит, что у нее были э, болевые моменты с животом, вот она первый бой выиграла, и потом начались, наверное, либо нервы, либо что-то, э, ну, травм никаких не было, ну, вот, какой то такое атмосфера. И второй бой она вышла уже с болевыми моментами. Вот. Я тоже продемонстрировала силу характера, выиграла. И уже за первое место, даже я с отцом разговаривал, он говорит, я не знаю, выводить, не выводить, потому что болит. Все, и вышла тоже, молодец. Я не знаю, как я бы повел в этой ситуации. Может быть, психологически, может, сдался бы. И многие спортсмены, наверное, так. Ну, когда у тебя что-то беспокоит, ты уже не уверен в себе. Все, когда ты не уверен, то уже какая-то победа, ты об этом уже не думаешь. Вот. Но она молодец, продемонстрировала силу характера и полностью одержала победу. Два судьи показали за нее, два против, два за противнику, за противницу, и рефери отдал ей, я не знаю, наверное, показала лучше технику. Ну, взагалі, це дуже важко і фізично і а, морально підготуватися для а, таких а змагань. І а, може осторонь, це а, здається якось а, дуже легко, але дійсно, а це дуже велика праця. І а, крім того, ще й потрібна підтримка обов'язково так, як батьки підтримують. Ну, я не знаю, как девчонок, я понимаю, что они поддерживают деньгами, потому что на данный момент все эти поездки и все, уч все участие на турнире это полностью обеспечивает. все. Штабы, все да, конечно, обеспечивают все родители. Но мы максимально клубом стараемся поддержать в каком плане. Мотивируем после. Если человек участвует, выигрывает, мы потом компенсируем это финансово, как бы как премии от клуба. Вот, но ну, надеемся вот сейчас нашими э, общими усилиями тренеров, спортсменов, э, я уже давно веду диалог с облспорткомитетом, хотя бы как-то так войти, тем более это у нас официальный олимпийский вид спорта, но э, он национальный. Вот, и они должны нам поддержать, хотя бы командировочные, если для спортсменов. Ну так, хоть так, ваши результаты. Да, я уже. Ну, и, так, и так быть и так. Обовязково. Я думаю. Что точно ну, в этот раз они уже нам откроют двери и протянут руку помощи. Ну, будемо сподіватися. Так какие планы на майбутнє? Можливо, вже готуєтесь до каких-то наступных змагань, які вже там на горизонте. Следующий турнир у нас буквально через три недели это Кубок Украины, который будет проходить в Днепропетровске. Эта команда заняла второе, третье общекомандное место, если считать по вот таким, как бы, олимпийским вид. Я знаю, сколько первых мест, сколько вторых мест, сколько третьих, но по результатам, по общим призерам они заняли первое место то есть у них очень много призеров по моему из 19 человек 16 или ну, почти все почти все очень хорошая сильная команда uh -huh. вот там будет проходить уже организаторы сказали что купили очень красивые кубки медали заказали серьезные вот это рейтинговый турнир по нему отбирается уже уже готовится на чемпионат Европы, который будет проходить в Люблино, по-моему, в Польше в следующем mm -hmm. году, 2019. И на этом турнире нас пригласили на турнир балканских стран, Греции, Волос, где э, собирается очень много команд э, Европы, Турция, э, Болгария, Румыния, Польша, Греция, Молдавия, Белоруссия. Вот. И мы, мы вот провели... Вот, я, мне тоже нравятся вот такие турниры европейского уровня, что мы там на, на, знакомимся с новыми людьми, ребята знакомятся со спортсменами, налаживаем дружные отношения, и вот сейчас тоже мы говорили с, с командой Турции, они очень заинтересовались, у нас в конце марта свой турнир чемпионата области в Одессе, и они с удовольствием говорят, мы подъедем, вас поддержим, и белорусы захотели, то есть вот такие турниры. помогают как-то дружеские такие создать отношения для того, чтобы можно было я думаю, в Одессе это однозначно надо делать туристический такой город. И, и, как сейчас, как оказался, спортивный со спортивными достижениями. И я думаю, что в недалеком будущем мы уже так, как-то как международный турнир попробуем провести. Я думаю, минимум пять стран мы пригласим. А кто а я основным yeah. конкурентом Украины и одеситів? У, ну, ну, у одесситов есть, конечно, это очень сильные команды. Это Николаевская область, э, тренер Анатолий Яковенко, Днепропетровская область, Заур Мамедов тренер. Вот. Э, ну, вот этот самый костяк, которому мы стараемся как бы брать у них опыт Потому что их бойцов они очень сильная команда вот. Ну и на данный момент я так понимаю Что мы уже почти выровнялись на равне, Потому что и у них хорошие призовые места И у нас мы не подвели Одесская область вот. А на украинском международном таком формата для Украины, это, ну, прежде всего, это, конечно, российская сборная, потому что она очень, конечно, хорошо спонсируется и представляется очень большим количеством спортсменов. Ну, я не знаю, на этом турнире было, по-моему, около 200 или за 200 только спортсменов. То есть очень тяжело конкурировать, mm -hmm. потому что там каждый третий, даже если где-то ты получил травму, следующий тебя либо добьет, либо еще даст, а третий уже тебя просто скинет с пьедестала. Ну, 25 то есть, 900. Да, очень-очень mm -hmm. очень, да, mm -hmm. тяжело. Но э, мне тоже понравилось в этом турнире, особенно вот девчонки, они Первый раз прошли, вот Ника зашла, вошла в финал, а Даша дралась тоже с российской девочкой и полностью выиграла. Полностью, я уже думал, ну все, наш финальный бой это наш, еще, мало того, что с Украиной девочки, то еще с одного клуба. Вот, и получилось так, что последние там буквально за 6 секунд. Девочка начала работать с запрещенными ударами, то есть удары наносила возле шеи, тем самым, как я потом был уже с Дашей, мы общались, она говорит, я просто не могла дышать и уже вот держалась из последних сил, хотя это нарушение, судьи даже были отреагировать, либо они заметили, либо не было настолько очевидных этих ударов, вот. И Дарья, когда схватилась за шею, они сразу как бы отдали победу этой девочке, ну как бы пол победы, там есть оценочная такая система. Mm -hmm. И оставалось там буквально 5 секунд, пока рефери там считал эти оценки, уже время закончилось и, соответственно, проиграла. Хотя весь бой полностью вела, выиграла ну 100%. процентов. Я уже с всеми там и тренерами общались. И они говорят ну, явное преимущество и выигрыш однозначно. Вот, я уже думал, ну все, сейчас девочки между собой побускаются, Все, первое, второе, наши места. Ну ничего, то же самое и Ника потом проводила с этой же девочкой в финале. Те же самые нарушения, хотя уже Ника сдержала эмоции, пошла вперед. Ну тоже не, непонятные решения судей. Равный бой, должно было быть минимум ничья. Ну, я, как говорится, тренер в однозначная победа. Один лежит, другой стоит, все. Никаких тогда вопросов не будет. Ну, будем к этому стремиться, надеюсь, на следующий результат мы уже так все турниры и пройдем. Вибачте, я просто не можу не запитати. Це взагалі э, часто можна побачити таку ситуацію, що якісь э, заборонені прийоми використовують, і чи я взагалі можливо навчають використовувати якісь такі прийоми, що було непомітно, і в той же час э, ну це якби ну, восточний від ідеборства бойового іскусства. Там вообще якби такого не быть победа, э, етикет всего. даже чесна побіда, етікет при више всього, де ж от на турнірі. новые правила, даже японцы уже начали вводить этикет, то есть обязательно уважение, то есть ты выходишь поклон спортсмену, поклон судьям, то есть даже за это если ты там не, нету какого-то уважения тебя могут сразу <coughs> дисквали дис, да, дисквалифицировать, но нарушение очень серьезные. поэтому ну, понятно, что каждый тренер хочет, прежде всего, чтобы его спортсмен победил, какой ценой, это уже не, не имеет значения, поэтому может и подводят к таким ситуациям, где-то давай туда там где-то забьешь дыхание она там не сможет дышать, и ты можешь воспользоваться всякими. Вот то же самое у нас спортсмен, потому что я уже как бы за Украину, если мы были на Европе, за каждого спортсмена мы болели на 100%. Вот. И парень из Днепропетровска тоже финальный бой полностью переигрывает, выигрывает. И оппонент наносит ему удар в лицо, это запрещено, рукой. Он хватается за подбородок руками, смоет на рефере, тот пока на него тоже смоет. И в этот момент противник наносит удар ногой в голову. Все, судья дают победу, хотя ну, тоже должны были остановить, было потому пора, что явный, да. да, явное было нарушение. Ну все, то есть отдали победу. Конечно, там и тренеры, и все в шоке. Спорт... Ну, как я смотрел, общался с спортсменом, он говорит, я в следующий раз уже буду побеждать четко. Не будет никаких этих, буду генерировать удары, буду идти только вперед. Ну, это как бы закаляет спортсмена. Я думаю, помимо Як в спорті це закаляє ще в житті? Сійдеш далі і досягаєш свого успіху. Лишився час лише на одне питання. Дівчатку, дійсно, дійсно хотілося б почути, як багато часу йде на підготовку до різних змагань в день або щоноді, скільки ви взагалі щотижня вибачте, скільки взагалі часу йде на це. именно подготовка к турниру начинается у меня лично минимум за полгода. То есть с прошлого чемпионата Европы мы сразу начали готовиться к этому кубку. А в неделю у меня обычно около четырех тренировок. Три, как бы, которые в расписании по полтора часа и про которые говорил сенсей в воскресенье час маринги. Ну, ЦБА, это у нас, правда, час определяется, а вот спорт. Ну, <си> есть, да? мы общались даже с ребятами со сборной России, они сказали у нас за, до, за неделю до турнира и на протяжении месяца, уже последний как бы, месяц до турнира, они занимаются по две тренировки каждый день, по шесть ше дней в неделю. Поэтому, я думаю, если мы к такому результату подойдем, то, конечно, это будет результат еще больше, потому что я понимаю, что где-то что-то дорабатываем потому что не хватает просто тренировочного вот, процесса, времени подготовки. Mm -hmm. вот. Но, еще раз говорю, все упирается в финансы, потому что это время, это надо снимать зал, это надо куда-то ездить, это все идет финансовая подоплека. Там как, как бы больше спонсируют спортсменов, мотивируют больше, поэтому, соответственно, они, конечно, этим уже занимаются профессионально. Девчонки, ну, если останутся в этом спорте, это будет хорошо, если нет, ну, я думаю, им в жизни это все равно пригодится. До речи, а что дает вам карате? И а, как вы а, после занятий заменились физично или морально? Ирина, отвечайте. Очень хочется вас почувствовать в этом эфире. Не обижайтесь. Ну, я люблю заниматься каратэ, мне нравится очень. Ну, well, а что? <laughs> <laughs> главное. ха А что на самом деле дает Ну хоть что То э, отвечайте. Что mm -hmm. дает? Если честно, то когда ты где-то идешь, то ты можешь быть просто спокойным за себя, mm -hmm. что ты можешь постоять за себя. И тоже в школе ситуация, когда кого-то обижают. Ты можешь помочь и за себя постоять тоже. Відчуття власної безпеки це ну, одна з головних взагалі, часток якогось саморозвитку. Це дуже добре, коли є таке відчуття. І а, дуже гарно, що ви такі цілі спрямовані і досягаєте таких результатів. Дуже дякую, що ви знайшли в собі сили рано прокинутися і прийти сьогодні на наш ранковий ефір. Розповісти про свої досягнення, про те, наскільки все ж таки наша одеська область та і загалом Україна а, чемпіони молодці, і наскільки вони вміють себе показувати на подібних змаганнях. перемог вам в майбутньому і, е, звичайно, для, щоб ви максимально задоволені отримали від того, чим займаєтесь.